Привет! Сегодня на обзоре нож компании Victorinox. Он относится к модельной линейке Swiss Classic. Вот тут на обратной стороне упаковки представлена вся линейка. У нас на обзоре вот этот нож 17 сантиметров Santoku Knife. На упаковке по-русски практически ничего не написано, кроме вот этой наклейки. Здесь мы видим нож Santoku Victorinox Swiss Classic, рифленое лезвие 17 сантиметров, оранжевый, в картонном блистере. Сделано в Швейцарии, на товар распространяется ограниченная пожизненная гарантия. Произведено в Швейцарии. Вскроем упаковку, посмотрим на нож. Нож имеет рифленое лезвие вот с такими вот пропилами с обоих сторон. Длина клинка составляет ровно 17 сантиметров. Вместе с рукоятью нож имеет длину ровно 30 сантиметров. Измерим вес ножа: 103 грамма. Толщина ножа по обуху 2 миллиметра. На вот этом сужении ближе к острию он имеет толщину 1,2 мм. И сейчас попытаемся намерить сведение. Сведение в районе, практически в ноль, идет там 0,1-0,2 мм. Рукоять выполнена из пластика, шероховатый матовый пластик, очень приятно ощущается в руке. На рукояти имеется надпись Victorinox с эмблемой. Также на клинке имеется такая же надпись. Написано Swiss Made. Рукоять в самом толстом месте 17,5 мм. Данный нож я не держал раньше в руках. Видел только картинку в интернете, и рукоять казалась более маленькой. Но по факту у меня рука, так сказать, чуть больше среднего. Очень удобно помещается в руке, сидит. У меня есть другой кухонный нож компании Fiskars. Вот такая вот модель. У него тоже очень удобная рукоять, и по факту она более толстая, бочкообразная вот эта вот. Можно видеть в сравнении. У Fiskars рукоять более толстая, и у него к обуху ножа идет заметное сужение рукояти. Здесь оно тоже имеется, но не так характерно выражено. Проверим заточку. Как обычно у компании Victorinox. Это у меня уже не первый нож. Безукоризненно. Все отлично. Быстрый тест по продуктам. Мне даже больше интересно проверить, насколько будет функциональным вот это рифленое лезвие по отношению, допустим, к обычному, хотя и с покрытием. Вот как сами видите, огурец прилипает. Впрочем, как и здесь, хотя даже вот с Fiskars огурец, хотя здесь тоже скользит. Какой функционал, конечно, это добавляет ножу, но больше, считаю, как элемент дизайна все-таки применяется. В голову мне пришла интересная идея взять помидор и провести такой вот тест. Упереть нож в стол и с высоты камеры просто бросить помидор. Мне интересно, прорежет ли данный нож помидор.
Интересный фокус получился, как видите. Нож отлично справился с такой задачей. Заточка просто без вопросов. Как в принципе и должно быть на кухонном ноже. Режет тонюсенькими ломтиками. Какие выводы могу сделать? Думаю, это будет у меня любимый нож на моей кухне. Будет дополнять мои другие кухонные ножи. Мне нравится вот такая форма лезвия Сантоку. У меня уже был нож подобной формы, но он очень понравился моей маме, и, естественно, мне пришлось его подарить ей. Приятное исполнение, очень качественно все выполнено, нержавеющая сталь, пластиковая ухватистая рукоять. Кому понравился данный обзор, вы знаете, что нужно сделать. Все, всем пока.